Курьезный случай в лучших традициях армейских анекдотов произошел в Казахстане. Пилот вертолета приземлился на трассу, чтобы спросить дорогу у дальнобойщиков. Те сняли происходящее на видео. За кадром один из водителей поясняет, что пилот интересовался, в какой стране Актюбинск. В Министерстве обороны Казахстана невозмутимо пояснили, что летчики просто отрабатывали ориентирование на местности. Как сообщили в военном ведомстве, вертолет благополучно прибыл в место назначения.